Еще один топчик, это, конечно же, ручной инструмент, личный, свой, которым вы работали уже много лет, у которого выемка, в руке уже выемка образовалась, то всякие такие вот деликатные вещи, что вам делать, он должен быть у вас. Любой уважающий себя монтажник, у него такие вещи есть. Допустим, даже просто взять вот такую ковырялку. Я ее когда потерял, она у меня в машине где-то под сидушку закатила. Господи, я чуть не заплакал. А пошел искать такие, а все, нету их, не найдешь нигде и не купишь. И даже если купишь, вроде бы одно и то же, но по факту, когда ты в руки берешь, что-то, блядь, не то. Даже бывает так, что мы шпателя там пилим под себя. Вот, например, я работаю с таким маленьким шпателем. Он для меня очень кайфовый. У моего напарника нет, он с ним просто работать не может. Ну, как ты его руками держишь, непонятно. То есть вот такие вот мелкие вещи, они должны быть личные, которые родные стали тебе. Вот, такие инструменты должны быть.